Приветствую вас, мои дорогие, мои хорошие, мои любимые. Поздравляю всех с Юлем. Поздравляю всех с зимним соцсостоянием. И по традиции, по нашей уже сложившейся, жгем сегодня костер в честь этого великого праздника. Конечно, сейчас будем давать подношения. Костер разгорелся, очень долго разжигал, потому что у нас снег с дождем сегодня идет. Просто не фартило маленечко. Все, давайте сразу приступать к делу. Костер не очень большой, долго гореть не будет. Ставим дары. Примите дары от нас. Дары приняты.
звезд на небе много, как воды в море хватает, так чтобы денег у нас было много и на все бы хватало, да будет так. Звезд на небе много, как воды в море хватает, так чтобы денег на все бы хватало. На изобилие на ваше, на богатство, как звезд на небе не счесть, так чтобы денег ваших в кошельках было не пересчитать. Чтобы год ваш, следующий год наш был успешным, удачным во всем, изобильным. Покорно. Так, мои хорошие, и наши с вами самые заветные желания, мечты, чтобы исполнились обязательно. Сейчас буду зачитывать. Так. Так, первое у нас с вами желание, богатство, изобилие и достаток. Просим богатство, изобилие, достатка нам в будущем году. Так, следующее желание у нас с вами счастье, любовь и гармония. Всем желаю счастья, любви и гармонии, чтобы все было гармонично, счастливо и любимо в этом году. Так, что у нас тут еще? Так, сейчас. Ничего не вижу. Так, карьерный рост, достаток в делах. Просим карьерный рост и достаток в делах. Так, следующее у нас с вами. Так, сейчас. Крепкое здоровье, силы, красота, молодость. Крепкое здоровье, силы, красота и молодость. Так, ну тут маленечко от себя у меня. Так. Все, мои хорошие. Просим достатка и изобилия. Сейчас будем наполняться энергией этой ночи волшебной. Достатка
Мои хорошие, угольки с этого костра, они у нас волшебные, знаете, да? С костров ритуальных идут очень мощные, хорошие для ритуалов угольки. Поэтому, кто будет заказывать у меня свечи, там, на чистку, наборы, буду, конечно, угольки ложить с этого костра для вас туда. Угольки можете использовать как талисманы, вот все, что мы говорили, для здоровья, для успеха, для благополучия, достатка, бизнеса, там все, что хотите, здоровье крепкое вам. Вот, рисовать руны, глифы, различные знаки, которые волшебные, вы можете рисовать этими угольками, писать те же самые желания на листках бумаги. В общем, ну, хорошо его носить как талисман, уголечки эти. Вот, так что, кто будет заказывать, обязательно положу угольки волшебные. Не полено, конечно, ёльское, но все равно это тоже считается с ритуального костра. С любого ритуального костра угольки считаются волшебным. Загадайте свои желания, которые вы не услышали здесь от меня. Смотря на костер, загадывайте желания. Сегодня очень волшебная ночь, она очень сильная. Программу ставим на год вперед. Это практически Новый год, который, в принципе, и должен праздноваться, я считаю, что вот в это время. Потому что это энергетически очень мощные дни. До 23 у нас с вами. И католическое Рождество тоже несет сильную энергию в себе. Конечно же, пожелаем наше с вами совместное, коллективное, это мира во всем мире. Да пребудет мир на нашей земле, на матушке земле.
все золотые мои, я отпускаю вас. Я благодарю за сегодняшний сеанс, который вы провели со мной, за этот обряд и ритуал. Я поздравляю вас еще раз с этим великим праздником. Будьте счастливы, мои хорошие. Чтобы все в вашей жизни было самым-самым-самым прекрасном и лучшем виде. Всего самого доброго, всего самого вам светлого, успехов и удачи. И огромной-огромной вам любви. Люблю вас, мои хорошие. Пока.